Камин-аут рыбаря. Это только начало. Раздел «Текущее». Книга Александра Солженицына «Архипелаг ГУЛАГ» является очень интересным памятником фольклора и одной из субкультур. В ней собрано множество фантазий и баек заключенных. Как правило, критики долго и тщательно разбирают конкретные перлы и доказывают нереальность написанного, получая в ответ от адептов: ну, в данном случае может быть преувеличение, но в целом-то все-таки так и было. Смысла в этом столько же, как критиковать и разбирать анекдоты про Чапаева и Штирлица. Много лучше сразу отнести данный труд, здесь в кавычках, к соответствующему жанру баек и народного творчества, чтобы не тратить время и силы. Практически в любой деятельности существуют свои легенды и мифы. Количество людей, что несли с Владимиром Лениным бревно на субботнике, исчислялось даже не сотнями. Байки охотников и рыбаков на привале – бледное подобие того, что могут рассказать военные в перерывах между боями или на отдыхе, особенно когда рядом оказываются доверчивые и необремененные интеллектом и критическим восприятием уши. Нет ничего удивительного, что приезжающим фронтовым журналистам рассказывают множество историй про десятки подбитых танков, за которые злые генералы из Минобороны не хотят платить положенные премиальные. Вот и принесли к Владимиру Путину подобное, после чего статистика выплат была предъявлена, но зато дурь каждого в очередной раз стала видна. Помимо глупости существует еще и откровенное предательство, сговор с врагом, работа на него. С самого начала операции поверх Б Украины говорили, что многие блогеры или фронтовые журналисты, что истерят по каждому поводу и без, далеко не наши, им без разницы, у кого брать деньги. Определенным маркером было отношение к COVID-19 и принудительной медицины. Правление Хуана Карлоса I 1975-2014 годы стало сильнейшим ударом по монархической системе в современном мире, показав ее ограниченность и риски, когда за небольшое время Испания из сильной, независимой и уважаемой державы Франциско Франко превратилась во второсортную аграрную окраину ЕС, утратившую экономику и открытую чужому влиянию. Давеча произошел подобный удар, когда всплыло, что администратор или владелец канала «Рыбарь» и координатор целой сетки военкоров, в кавычках, связан с ЦИПСО и кинологом-любителем Анатолием Шарием. Вменяемым людям предательские нарративы, транслируемые данной сеткой каналов, были так очевидны, но только не рассерженным патриотам, которыми примитивно манипулировали. На наших глазах запущена активная фаза процесса маргинализации и зачистки данного сообщества, как до этого начали чистить инфо-цыган. Процесс будет не моментальный, но неотвратимый. Чтобы не выносить ссор из избы, брать за тестикулы будут по финансовым вопросам, демонстрируя публике резко возросшие доходы и имущество, то есть крысятничество. Брать из церковной кружки на свои понты и сверхпотребление – это зло и грех. За более чем год отсутствия проверок и уважительного отношения сложилась иллюзия вседозволенности. Так людей без жестких принципов воли и ловят. И да, цикл внутренней перестройки общества занимает несколько лет. Следующие на очереди в публичной сфере – это говорящие головы, плюшевые мишки и, разумеется, всякие недзюбы.